ни игрой, ни результатом мы не довольно... Мы, конечно, другого ожидали увидеть. И от вашей команды, и от нашей команды игра получилась сумбурная такая, вязкая. Так что я думаю, что и результат должен быть ничейным. Ну, видать, так сложилось, что ваша команда победила, с чем я и поздравляю. Конечно, знали. Мы готовились к этой игре, много просматривали. Коваленко один из сильнейших игроков, который играет очень хорошо головой в первую лиге. Поэтому мы ждали от этого. Всего и готовились, но, как говорят, неожиданно получилось, он опять забил. Нам все не удалось сегодня. О чем мы договаривались с ребятами быстрые контратаки, агрессивная игра. Я не увидел ни с одной стороны, ни с нашей, и ни с вашей стороны. Так что футбол такой получился, что понятно, что результат был впереди всего. И видно было, что команды друг друга боялись. И получилось так, что мы проиграли.